Рукият Гагиева, инвалид первой группы, обращается к председателю Народного собрания республики с просьбой помочь в организации санаторно-курортного лечения и медицинской реабилитации. И где вот этот санаторно-курортное лечение вы хотели пройти? Черноречье, да. Я слышал. Так, кто этот вопрос? Вы сделаете, да? Сколько там время пройдет, когда ей туда ехать надо? Посмотрите, скажите. Люди, которым тяжело адаптироваться и найти себя в современном мире, нуждаются в поддержке. Прием граждан под председательством Магомета Тумгоева проходит в связи с Международным днем слепых. Вопросы жителей также рассматривают представители Министерств труда, здравоохранения, образования, спорта, имущественных отношений, а также отделения Социального фонда республики. С общей проблемой обратились Роза Мурзабекова и журналист Хава Абадиева. Вопрос связан с предоставлением незрячим детям мест в детсадах и обеспечением доступной образовательной среды в школах. У Розы двое незрячих детей. У Хавы Абадиевой не видит с рождения внук. Отмечают, что в регионе до сих пор нет специализированных групп для особенных детей. Мы со своей проблемой остаемся один на один. Почему? Нет социализации, нет групп, соответствующих в детском саду. Дальше у нее школьная программа, там нету. Но есть же законодательная база. И я знаю, вот многие годы заместитель по детским садам Патимат Башировна, наверное, поддержит нашу тему. Нужно на законодательном уровне создать эти группы в детских садах, чтобы наш ребенок мог с такими же, как он, незрячим ребенком учиться говорить. У меня первый ребенок уже должен пойти в школу. Так-то я буквы так учу ему, но все равно они, если были бы в обществе, они бы как-то это... Я бы хотела, чтобы... Я сама работала в школе, 4-й школе на зрение. Хотела бы хотя бы один класс, там 5-6 детей. Этих детей мы бы собрали бы. Мы написали на Сластенина письмо. Как вы знаете, у нас в связи с оздоровлением нашего бюджета идут сокращения по детским садам. Чтобы в некоторых садах мы за счет вот этих сокращений именно пустили эти единицы на создание именно штатных наших расписания, именно тьютора. Вопрос на личный контроль взял председатель парламента. Магомет Тумгоев отметил необходимость заложить средства для организации специализированных групп в садах и школах для незрячих детей. И с председателем, и с главой переговорю, а вы дайте конкретное предложение, что для этого надо. Хорошо, мы на Сластенина письмо уже написали по детям-инвалидам. Вот дайте копии этого письма нам, и направьте на мое имя, приложите копии. С просьбой оказать внимание спортивному развитию незрячих и слабовидящих обратились председатель Федерации спорта слепых Моусар Дугиев и Алисхан Ганиев. Отметили необходимость содействия в открытии адаптивной школы для людей с ОВЗ, в том числе вернувшихся из зоны СВО. Также культурно-спортивный центр в Сунже нуждается в оплате аренды. Подняли и вопрос отсутствия средств для выездов спортсменов-инвалидов на межрегиональные турниры. В Сунже есть досуговый центр. Хайла уже шикошу функционирует уже. Получается, еще аж лет спорт незрячих. Теннис, в основном теннис там, да. И весь досуговый центр вашки даже, да, тренировку же вместе говорить. Хайша хаук того, что бывает соседние региончики, хайша хаук, тренировки же, опытом, обмен опыта есть. Так, центр Ханс уже без чаколадит, аренди чаколадит. Аренда помощь оказать не должен. Хотя бы помещение выделить, что проблеме нуждаться. Просто нам необходимо с декабря месяца уже оплатить и желать. Адаптивная школа, это имеет прямое отношение? Конечно, незрячим, семьям, инвалидам. И где будет эта школа? На стадии разработки, там помещение планируется арендовать. Это уже будем согласовывать с федерацией. Под них организуйте вот этот кабинет, где комната 5 на 5 уже, там 5 на 6 или легкая, или размерьте. Если что там от города надо, тоже посмотрим. Так что задается вопрос, вопрос несложный, решим этот вопрос. Помочь в организации лечения обещали и Макина Костоевой. Правый глаз уже не видит, зрение левого значительно ухудшилось. Мака срочно нуждается в качественной медицинской помощи. На инегородное лечение валится, звачки додарялся.
Бизнес версачва, ханс зрение, ханс вообще. процент зрения. Этот вообще не видит меня. И раз говорит, даже все тут я кажется около. Сначала у себя полная диагностика, и потом выберем учреждение, куда направить на иногороднее лечение. 13 ноября во всем мире отмечается Международный день слепых. Эта дата призвана привлечь внимание общества к тем, кто потерял зрение и оказался в трудной жизненной ситуации. В настоящее время поддержкой инвалидов по зрению в России занимается Всероссийское общество слепых. Оно объединяет 76 региональных организаций, в числе которых и ингушское отделение. Основное направление нашей деятельности – реабилитация, социокультурная реабилитация, реабилитация средствами физкультуры и спорта, просветительские проекты и проекты в области образования. То есть мы работаем с разными категориями людей с нарушением зрения, это с тотально незрячими, с слабовидящими, со взрослыми, с детишками. У нас на сегодняшний день на учете более 500 человек. В общем, по республике это инвалиды по зрению более 4000 человек. И по нашим данным, ежегодно инвалиды по зрению получают более 170-180 наших сограждан. В стране создаются условия для незрячих, приспосабливают общественные места, устанавливают таблички с шрифтом Брайля, оборудуют специальные площадки и места для отдыха. Однако ряд вопросов остается нерешенным. Отсутствие в регионе библиотеки для слепых, отсутствие в регионе адаптивно-спортивной школы. И вот проблема создания при детских садиках группы для незрячих или слабовидящих детишек. Помимо этого, конечно, есть и другие проблемы, но вот это ключевые проблемы, которые мы пытаемся решить. По данным ВОЗ, в мире более 2 миллиардов человек живут с той или иной формой нарушения зрения. Из них 36 миллионов человек поражены тотальной слепотой. В России количество незрячих и слабовидящих превышает 200 тысяч человек. Из них более половины дети и подростки до 18 лет. Диана Дударова, Молдгири Акильгов, Магаз 24.